Так, мы в лесу и, в принципе, можем начинать. Сначала нужно развести живой костер. Что такое живой костер? Будем заряжать этот амулет дополнительно с вот этими браслетами. Ну, это не обращайте, я по деревам лазил. У меня все тело такое. Мы сейчас берем, или потом берем. Для начала ищем 3 палочки. Первая. Необходимую палку по твердости специальную. Я буду делать это в первый раз. Если у меня с первого раза получится, это значит, что я очень счастливый, удачливый. И вообще супер человек. Так, для начала нам нужно найти палку, которая будет вот примерно палочка есть. Вот. Все. Или же она не очень крепкая. Ну, допустим, вот. Окей, все. Теперь нужно куда будем ставить. Нужно такую найти хорошую и немного как плоскую, как доску. Тогда точно должно получиться. Таких нужно 2. Вообще. Что-то вижу, что-то вижу. Нашел очень сухую. Это может не благородная какая-то древесина, но все равно мы будем на ней разводить. Теперь найдем непосредственно сильную древесину, которая будет уже держать на себе все. Допустим, вот березу взяли. Все, можем идти и приступать. Что из этого получится, смотрите далее. Ну, вот это все берем, идем. Нужно будет поработать с ножиком. Но перед этим, кстати, было бы очень хорошо, если бы мы насобирали сам труд. То есть, чтобы зажечь огонь. Для начала разберемся с тем, что мы как будем сейчас делать. Вот, подготовили все водные. Значит, здесь у нас будет огонь непосредственно. Мы сделаем такое углубление, да, чтобы вот. И V-образную штучку такую. Ну, что-то такое. Не знаю. Так, эту палку подготовим сейчас. Наделим ее свойствами, благодаря которым она сможет воспроизводить нам огонь. Это свойство всего лишь веревочка. Отмеряем нужную длину. Это где-то вот так. Теперь привязываем к одному и к другому краю. Кстати, это видео вам необходимо посмотреть только лишь потому, чтобы научиться делать этот огонь. Для чего? Никто не знает, что вас может ожидать в жизни.
Даже вы сами до конца не знаете, что с вами может происходить. И есть такой вариант, что вы окажетесь в лесу абсолютно без всего. Что же вы будете делать? Это вопрос очень интересный. Такс. Ага, в принципе, я все нашел. Угу. Этой палкой буду держать. Готово. Здесь делаем углубление, для того, чтобы можно было удобно. Удобно все держать. Если что, я видео, как разводить костер таким образом, смотрел один раз на высокой скорости. И особо не этот. Осталось совсем не чуть-чуть. Осталось только лишь найти основное орудие труда. Вот. По-моему, это очень сухая штука. Настолько сухая, что аж разваливается нахрен. Вот. Это мы, получается, вставляем сюда. Все это держим. Хорошенько, да? И начинаем тереть, терем. Трем. Ну, посмотрим. Тут комары совсем. Распоясались. Что за чудеса? Как это сделать? Вот так, что ли? Чувствую, что ну конечно. Желательно ставить какую-то кору, как это было показано в видео, под этот дубик. Скорее всего, найти более благородную породу древесины, нежели вот эту елку. И сделать более глубокий надрез. Ну, посмотрим, что. Угу. Понятно. На данном этапе мы провалились. Видимо.
Нужно более крутое все подряд. Быстрее, быстрее. Тут главное не дезморалиться. Но я уже не хочу это все делать. Там еще какие-то суперзвуки. Скорее всего, идет какая-то кобыла. Что это вообще такое? Ну, с этого вообще не сделать костер. Ну это еще ладно, что уж тут. Куда не шло, да? А вот это что? По-вашему, это может что-то появиться тут? Точно нет. Ладно.